Доброе утро, земля. Я сегодня вообще что-то дрыхла до 9 утра. Я просыпалась 2 раза. 4 с чем-то и в 7. И просто вообще вставать не хотелось. И думаю, да, что, куда торопиться. Поваляюсь. И довалялась до 9 утра. Вот. Сегодня у меня в основном бензой работать весь день. Может, не весь день, не знаю. Насколько меня хватит, столько и буду делать. Кстати, никогда не покупайте спальник пуховой фирмы Сплав. Это вообще капец. Я его сюда и взяла, чтобы, во-первых, не жалко было, во-вторых, он меньше и он легче, но он и холоднее. Но сейчас жара стоит, поэтому нормально. Это вообще капец какой-то, а не спальник. Не советую брать. Пух лезет, светится весь он. Вообще очень плохо сделан, хотя стоит недешево. Попытаюсь такой вот железякой закрыть дырку в крыше с этой стороны. Так, вот такой у меня тут расколбас. Ой. Вот такая дыра. Видите, какой слой земли и даже с камнями на крыше. То есть вон она только дровина. Вот так я раскопала. Это вот эта железка такая. Тоже сюда вставлена. Не знаю даже трогать ее или нет. Думаю оставить. На нее просто сделать вот этот вот лист. Вот так это выглядит. Столько камней было там. Засыпала. Я сейчас еще земли принесу. Ту, что из избы выносила. И засыплю еще землей. Малины столько погубила. Капец, как жалко. Ну ничего, со временем опять зарастет все. Это временное беспокойство. По-хорошему бы земельки на эту крышу насыпать. Но у меня лестницы нет. А это лестницу делать это очень долго. Я не хочу на это время тратить. Поэтому пока не судьба. Может быть, в другой раз. Ну все. Дело сделано с этой стороны. А теперь еще со стороны избы. Такая тут страшная картина. Тут, видите, все равно подгорали, видимо,
эти доски. Опасно было, могло и возгореться. Плохо изолировано именно вот здесь. Наверху, главное, хорошо изолировано. И вот тот пласт, который я положила, железный. Я думаю, потом я здесь утеплителем забью. Я вчера еще, кстати, лежанку маленько подняла. То вот эта доска, она все равно как-то вот была вниз. И я скатывалась без конца. Я там подложила деревянные такие рейки. И вот камень большой принесла, подложила. И теперь вообще хорошо спать. Так, сейчас я тут приберусь сначала, потом пойду пилить. Дело сделано, надо подумать, что сделать здесь. Но это уже потом. Слышите такой звук? Вот сейчас был. Такой тр-тр. Бурундуки издают тоже такие звуки. Помимо остальных всяких там свистящих, пищащих, у меня в ВК в группе я выкладывала, снимала бурундука, и он вот как раз сидел и вот так вот курлыкал. А тут вчера я видела его 2 раза, он бегал, то тут по бревну бегал, то там, но я не успевала снять, он очень шустрый, он боится людей. Это не в тех местах, где бурундуки прикормленные, людей не боятся. Здесь даже не успеваешь снять. Но он, короче, все время здесь рядом где-то бегает, видимо, у него здесь, может, гнездо где-то недалеко. Хочу вот это вот уронить и распилить. Оно уже точно-точно сухое. И главное, что оно не влажное, не пропитанное от земли. Ну и жарина сегодня, ё-моё. На солнце совсем что-то жарко. Так, ну пока эти таскают дровины. Потом я еще тут одно присмотрела позади меня. А, дровишки повыкидывать. Ох, это в жару вообще отлично дрова кидать. Перетаскивать. Кстати, тут еще одна дровина лежит. Вроде сухая. Может, ее еще распилить сразу. Сейчас распилю, посмотрю, если она внутри сухая. Кстати, вот у этой верхушка была мокрая. Вот она, самая верхушка, она мокрая. А низ весь сухой. Видать, дождем сверху напитывалась. Опа. Так, ну ладно, сейчас попробуем еще эту распилить тогда заодно. Нормально пойдет.
это вообще, она на весу висит, прям вообще сушайшая. В общем, самую, которая верхушка была мокрая, я ее положила, костровище горячее, пускай она сохнет, просыхает. Здесь уже освободила место. Буду сюда опять складывать. Старые вон туда пока убрала, потому что они старые, их надо лучше сверху положить. Вот, ну это ветки у меня. Вот столько я пока напилила. Ну, как бы немало, но и немного. Притаскала уже поближе их. Вот еще вторую туда в костровище положила. Влажную. Ну вот, первый ряд уже есть, даже начат второй. Еще полдня работы и будет чуть-чуть побольше. В общем, жарина стоит на солнце выше 30. Пила перегрелась, горячая вообще. Я ее еще, блин, на солнце оставила, не подумала. В общем, пильнула еще немного ей пару штук. И она не хочет пилить, потому что горячая сильно. Я ей дала отдохнуть. Пусть она... Занесла ее в землянку, там прохладней. Пусть она остынет. Вот, время 1:30. Я сейчас, наверное, маленько попробую веток заготовить. А потом буду обедать. Как раз пила отдохнет, остынет. И попробую еще попилить.
бензой не надо. Но с бензой, конечно, быстрее. Вот такая получается дровина. И вот еще от нее тоже. Попытаюсь их перетащить к избе, она вон там. А там уже буду распиливать. Здесь на солнце капец как жарко. Придется распилить. Если бы не эти все кусты, я бы и так донесла. Так ветки цепляются за все, невозможно нести. Зато гореть будут хорошо. Представляете, даже вот это сухое дерево, оно прям горячее, потому что на солнце было. Время 3 час, я пошла за водой на родник, вылила остатки в умывальник. Так, главное сейчас опять не провалиться ни в какую яму тут нигде. Под ноги смотреть. Может, там еще черемши тоже чуть-чуть соберу. Тенечки хорошо так. Так, ну что, черемши немножко сорвать.
Работали, пора и пообедать. У меня сегодня просто шикарный вообще обед. Прям как будто полноценный, не считая, что вот это лапша. Это сырная лапша. Большая упаковка, я не знаю, мне кажется, я объемся. Сырная лапша с майонезом. Там овощей я добавила сушеных. Черемша, огурец. Это паштет из тунца. Здесь сушеный горошек китайский. Кстати, этот паштет у меня был здесь заныкан. Спрятан. И теперь он мне прям пригодился. Обожаю паштет из тунца. Пила работает нормально, а пилить не хочет. Странно. Из-за этого перегревается. В общем, я немного допилила. Почти 2 ряда, но это мало очень. Пока бенз застывает, я тут времени даром не теряю. Разбираю эти дровишки, пилю, ветки ломаю. Хорошо, я такую пилу тоже взяла. Еще думала брать, не брать, потом думаю, не возьму. Передышка 5 минут. Фу, чуть меня слеп не стали одолевать всякие мухи. Костер давно не дымит, сразу полетели. А пока дымит, так не летают сюда под крышу. Только из-под крыши выходишь, сразу гуть к тебе. Вся эта мошкара. Что-то не хотел ломаться-то. Вот столько я уже напилила дров. Немного, но и немало.
тут веток наломала кучу, и здесь кучу. Сюда кору сложила. В общем, дымовушку небольшую сделала, потому что меня заели уже. И я уже, короче, в таком виде работаю, потому что все, я уже жарко. Вот так. О. Ну давай, моя хорошая, не подведи меня. Проверим вот на этих дровах. Короче, непонятно. Она вроде пилит, но пилит как-то не так. Вроде, знаете, дров заготовила не так много, а устала, капец. Что-то делаешь весь день. В итоге день проходит, а дел мало сделано. Ну, кажется, что мало. А на самом деле время быстро летит.
А это остатки старых дров. Я их решила сверху. Ну, что-то я сегодня, конечно, сожгу. Ну вот, не считая верхних нескольких полешек, все остальное я сегодня заготовила своими руками. Все равно я молодец. Огурец. Вот так. Я довольна все равно с собой. Ну, расстроилась из-за бензина, ну что теперь? Всякое бывает. Решила я щели маленько позаделать. Время уже 7:30. Сейчас как раз позаделаю щели. Можно будет вечеровать. Ну, так, где увижу, такие крупные самые. По-хорошему тут почти везде надо прокладывать. Короче, осмомосы отсюда залетают. Сейчас я там заделаю все. И фиг они залетят. Нашли лазейку, блин. Чё на улице им не строится, а? Я видела там осинник на улице другой. Вот косы как косы взяли, построили. А этим сюда надо почему-то. Вообще я шикую просто. Помидорка последняя осталась, лучочек, тунец. Это паштет, который я в обед не осилила, буду доедать. А это картошечка толченая. Ее пожиже сделала и заправила майонезиком. Она такая не похожа на картошку, но я люблю такую. Ой, приятно так посмотреть, что хоть какой-то запас дров да есть. А то эти не совсем на исходе были. Меня, кстати, часто люди спрашивают, типа, Алина, расскажи, что ты берешь есть в походы. Но, во-первых, я мясо не ем, это не все знают. Ну и те, кто знает, все равно спрашивают, потому что, типа, как без мясного можно. Ну, я вот рыбу ем, беру иногда тунец, но я ее редко ем. Вот. А в основном я всегда в своих походах показываю и рассказываю, что я ем на обед, там, на завтрак, на ужин. Обеды я беру только вот, когда на одном месте стою, вот в избу пришла, да, я буду много работать, я знаю, и, конечно, я буду проголодаюсь там, и я тогда и обеды беру, и завтрак, и обед, и ужин у меня есть. Если же у меня походы такие с переходами, там в Ергаке я еду куда-то далеко, да, на неделю, на 2 и больше, то, конечно, там не напасешься еды, там я меньше гораздо беру, и обеды я там вообще не беру, я беру только завтраки и ужины, а в обед это чаще всего переход происходит, либо радиалка, да, и у меня в основном только перекусы какие-то с собой. Ну, там всякие конфетки, вот сейчас я китайские подсела, продукты китайские мне нравятся. Вот, батончики какие-то, орешки, вот что-то такое, что можно, манго сушеное, вот, что можно с собой взять. Сыр иногда беру, но редко я сыр практически не ем. Вот, ну в основном я рассказываю, показываю, и те, кто смотрит мои фильмы давно, они уже, по-моему, мой рацион наизусть выучили.
такая зажаренная. Хорошо. Пенек разваливается вот этот совсем уже. О, я его сейчас раскалю да сожгу. А если не я сожгу, другие сожгут. Так что лучше буду это я. О, вот это я понимаю. Сразу оп, и все. Это вам не пихта, это что-то другое. Ой, хоть дрова поколоть в завершении дня. Мало уж я сегодня поработала. На меня сел мотылек. Такой прикольный. Что они там хоботками своими изучают? А, все, я уже переоделась. Сегодня я решила уколбаситься пораньше. Сейчас где-то часов 11 или 12. Вот. Что-то я устала и хочу просто поваляться. Вряд ли я сейчас, конечно, спать буду. Но просто вот поваляюсь, поразмышляю, подумаю. Ой. Так. Вот так. Свет уберем немножко. Глаза не светил, пока ничего не буду тушить. Просто полежу. Да, котяра. Ой, пусть мои ножки отдыхают. Что-то они устали сегодня. Пусть подышат, полежат. В избе вообще тепло, даже укрываться не буду пока что. Красиво. Вообще мне нравится, когда свечи горят. Сразу так уютненько становится. По-домашнему как-то. Такие огни классные. И даже сама изба преображается как-то. Другой совсем становится. Все выглядит по-другому. Ну так кажется. Красота. Доброе утро, земля. Я сегодня вообще валялась. Еще дольше, чем вчера. Ну или так же. Короче, до 9 я точно валялась. А сейчас уже 9:30. Можно сказать, еще все здесь, в избе. Вот. Не хочется вставать. Не хочется ничего делать. Сегодня вообще жара. Еще больше, чем до этого. Сегодня я скрин делала погоды. И сегодня в тени 32. То есть на солнце это явно будет 40, если не выше.
Я посмотрела на термометре сейчас утро, в тени уже 27. Ой, чувствую, жарина будет. Сегодня я уже возвращаюсь домой. И знаете, вот я еще вчера об этом подумала, хотела сказать и забыла, что вот все-таки я люблю больше вот находиться по столько дней где-то, где открытые пространства, где виды красивые. Вот мне, например, в гроте больше нравится проводить столько времени и быть так долго. Вот в избе сегодня 4-й день я уже, и это в итоге надоедает, потому что одни и те же виды, все загорожено, вокруг деревья, ничего не видать. Получается, локация не меняется, и ну, лично мне надоедает, когда долго. Даже если работаешь, что-то делаешь, вроде отвлекаешься, но все равно в итоге получается картина одна и та же, и хочется какой-то смены обстановки, понимаете? Вот мне надо, чтобы локация менялась. Короче говоря, я немного устаю от однообразия такого. Мне надо что-то менять, вот переходы делать. Вот. Поэтому 4 дня для меня в избе это прям жестко. Ой, хорошо. В деревне летом завтрак Алины. Каша, остатки фруктов, цикорий с кедровым орехом. Ну и с ним еще сушки с конфетками. Кстати, облачно сегодня. Солнце то прячется, то появляется. И ветерок иногда небольшой. За счет этого полегче немного. В общем, меня все-таки ужалила оса. Горит все. Камера не передает, здесь маленько опухло. Не сильно, кстати, у меня аллергии нет. Ну, прям горит. Еще кожа темная, красноты не видно. Уносила я заброску свою прятать. И я же ухожу в дебри, а там осинник. Я, помните, говорила, что осинник там есть. И я его забыла про него, не заметила. Видать, об него ширканулась. У меня оса тут же на ногу. Опа, думаю, что мне зажгло? Сначала-то не сильно жжет. Смотрю, оса сидит. Я ее скинула, как начала жечь. О, блин. Вот так-то, товарищи. Замер я сделала. Решила я попробовать поднапрячь немного пилу. Вот только вот эту вот распилить мне надо. Сейчас посмотрим, заведется, нет. Короче, плохо пилит. Приходится вот так водить, понимаете? Я не потому вожу, потому что пилить не умею, а потому что приходится водить. Она иначе все глохнет, застреет.
А так потихоньку водишь, она хоть как-то пилит. Хочу порог сделать такой временный там в избе, чтобы спускаться. Вот там получается сильно глубоко шагать. Так, это мы маленечко растетаем. Так, ну тут ничего особенного-то я делать и не собираюсь. Хочу камушки подложить, чтобы влажность так не влияла на этот порог, чтобы он не так быстро гнил. Это, конечно, временно все. Ну, пока так. Так, шатается. О, ну все вроде. Ну-ка. Нормально. Ну вот, теперь хоть какая-то ступенька есть. Получше. Удобнее будет заходить и уходить. Так, ну все. Какие-то мелкие дела я завершила. Единственное, хочу... Я с утра так цикорий еще не попила. Представляете, что-то ношусь, что-то делаю. Собираюсь между делом потихоньку. Вот, сейчас, наверное, посижу, цикорий попью немножко. Передохну. И потом схожу за водой. Согрею себе в термос воды горячей с собой в путь. Схожу за водой, наполню бутыль. Ну и все. Соберу рюкзак и в путь. Время у меня совсем мало осталось. Где-то час или, ну, край полтора. Иначе я потом на электричку вечернюю не успею. Так что все. Дровишки для печки самые сушайшие. Надеюсь, люди не спалят. Все-таки лето. Жара, печка сейчас не нужна. Да и ее сейчас нежелательно топить. Ну, потому что там недоработки. Я же говорила, надо докупить базальтовую ткань. Так. Дверь всегда остается открытой на все лето. Практически во всех избах это нужно делать. Потому что меня спрашивают часто, почему дверь открыта. Ну, чтобы изба просыхала, это не только к землянке относится, к любой избе таежной. Поэтому летом желательно, чтобы изба была открыта. Ну все, я собралась, переоделась в чистое. На улице жарина. Я по тайге хожу в шортах, чтобы потом вопросов не возникало. Почему Алина в шортах постоянно мне пишут, то в платье, то в юбке, то в шортах. Я по тайге так хожу, и мне нормально. Меня кусают, да, я царапаюсь, но я привычная, уже много лет хожу, и мне нормально. Аллергии на насекомых у меня нет, и особых там каких-то неудобств я не испытываю. Ну так, немного неприятно. Вот, все, я собралась, везде все убрала, все сложила, все как надо. Принесла воды в дом, дрова везде оставила. В общем, все, надеваю рюкзак и ухожу на вечернюю электричку. Кому понравился мой фильм, ставьте лайки, пишите комментарии. Если вы до сих пор не подписаны на мой канал, обязательно подпишитесь. Все, до встречи на моих платформах. Всем пока-пока. И еще подписывайтесь на группу ВК. Там очень интересно, там очень много свежих новостей, красивых фотографий, небольших вертикальных роликов, таких клипов, типа шортс. Вот. Есть еще платная платформа на Бусти. Кому интересно, можно там фильмы смотреть с Ютуба. Всего за 70 рублей в месяц. Все, теперь всем пока-пока. До встречи на моих платформах. Изба остается такой. Вот здесь я воду оставляю. Практически полная бутыль. Дрова, камень я специально подняла, чтобы вот здесь просыхало. Порожек, все как надо. Там я линолеум задрала, чтобы тоже все просыхало, ничего не отсыревало нигде. Здесь все поднято, здесь книга записи. Я даже подписала, вдруг люди не понимают, что там книга, и поэтому не записываются некоторые. Тут мои шлепочки. В общем, все, пока изба. Надеюсь, все будет хорошо. Никакие мародеры в тебя ходить не будут. Тут вот так, столько я оставляю хвороста, так сказать, веток, дров. Все нормально. Дровину я залила водой, чтобы она не дымила.
Вот такая чистота и порядок, все хорошо. Бензопила здесь, если что. Тут вот даже ручка, это, пила от нее торчит. Шина. Ой. Но знаете, рюкзак намного легче, чем когда я сюда шла. И сюда я что только не несла. И еда на несколько дней, и бензина 1,5 литра, и масло для цепи. Что только там не было, и спальник, и все. Вот, знаете, иногда хочется, вот у меня такие мысли бывают, что хозяин же избы, царствие ему небесное, ушел в мир иной, так сказать, да, 2 года назад. И мне бы хотелось, чтобы его дух вот был здесь, присутствовал и отгонял вот этих вот нехороших людей, чтобы он их как-то пугал, что ли, чтобы у них пропадало желание сюда приходить. А приходили бы только хорошие люди, я не против, когда хорошие люди приходят, я даже за, потому что избы должны жить, они должны посещаться людьми, но только людьми, которые знают законы тайги и которые умеют себя в избах таких вести, а не так, чтобы ради интереса, ради непонятно чего идут сюда, мародерствуют, бухают, там, тащат в такую даль бутылки там с алкоголем, сигареты и все такое. Вот таких людей я не понимаю. Все. Еще раз всем пока. До встречи на моих платформах. Пока изба. Не пускай никого. Ничего себе следы. Огромные. Вообще огромные. Медвежьи следики. Ай. Вот эта пятка вообще громадная. Не, здесь... Сюда я шла, не было вот этих следов медвежьих. Я вообще следы не снимала. Блин. Хочет упасть камера, как ее бы. Опа. Так. Надеюсь, там видно, что я тут буду делать. Так, это мы маленечко растытаем.